Всем привет, здравствуйте. Начинаем сегодняшний эфир. Ну и давайте, наверное, для начала объявим сегодняшнюю тему, да? Если в переговорах справедливость. Добрый вечер. Всем привет из солнечной Норвегии. Сегодня мы взглянем на карту Таро справедливость под необычным углом. Через призму современных реалий, переговоров, в том числе и тех, что происходят на фоне конфликта, войны или сложных дипломатических процессов. Это поможет нам почувствовать эту карту глубже, ведь умение слышать Таро — это не только про образы, но и про способность видеть за ними живую суть. А справедливость — это одна из самых прямолинейных и в то же время самых сложных старших арканов. Ее символика — меч, весы, строгость определенного рода — сразу вызывает ассоциации с судом, законом, воздаянием. Но когда речь идет о реальных жизненных конфликтах, о переговорах между странами, организациями или обычными людьми, эта карта обретает особую актуальность. Она указывает не просто на поиск истины или баланса, а на необходимость четкого, формализированного договора ответственности и ясности в позициях сторон. И где же та самая грань между справедливостью и компромиссом? Почему холодная отстраненность справедливости порой важнее сочувствия? Вот об этом в сегодняшнем теплом ламповом эфире. Ну и коротко для тех, кто первый раз на этом канале. Меня зовут Пан Роман, я вот уже 25 лет как интересуюсь картами Таро. 14 лет являюсь консультирующим тарологом. А последние 5 лет я профессионально преподаю Таро в своей школе. Добро пожаловать на канал. Подписывайтесь, если вам интересно, ставьте лайки, задавайте вопросы, не стесняйтесь. А мы будем начинать. Так, что у нас там по эфиру? Напоминаю, что все видео мы с вами записываем в прямом эфире. Ну и, соответственно, по пятницам вечером у нас с вами происходит такое вот живое общение, где я с большим удовольствием отвечаю на ваши вопросы. Обязательно смотрим, кто откуда пишет. Это всегда очень воодушевляет. Вот один из первых комментариев из Лос-Анджелеса. Прага, Казахстан, Нюрнберг. Привет из Полтавской области передают. Запорожье, Крым. Вот. И посмотрим, кто еще откуда пишет. Здрасте всем. Здрасте всем. Так, потихонечку подождем тех, кто подходит к эфиру. Спешить не будем, потому как сегодня у нас пятница, торопиться особо некуда. Да, вечер. Я надеюсь, вы не относитесь к числу тех, кто в пятницу вечером работает. Я вот, допустим, нахожусь на работе, да, ну, то есть на своем рабочем месте, да, я, собственно, на этом рабочем месте нахожусь целый день, и если вас интересует консультация, либо обучение картам Таро, то контакт есть в описании к этому видео. Не стесняйтесь, только обязательно проверяйте номер ВКонтакте, который указан в описании к видео, потому как много жуликов в последнее время развелось, многие подделывают профиль, ставят мою аватарку и выдают себя за меня. Вот. Я всегда, если что, готов с вами пообщаться по видеосвязи, чтобы вы убедились, что это в самом деле я. Так что не стесняйтесь узнавать то, что вам интересно в личных сообщениях. Добрый вечер из Уфы, я так вижу. Из Литвы, из Беларуси, Москва, Цюрих, Одесса, Полтава. Добрый вечер всем. Очень много сегодня спонсоров. Уважаемые спонсоры, огромная вам благодарность от меня и от лица всех тех подписчиков, кто не имеет возможности быть спонсором по ряду политических причин. Я думаю, что вы знаете, какие. Ну, вот как раз сегодня это будет одна из таких тем. Вот. Напоминаю, что я стараюсь не высказывать свои политические предпочтения просто потому, что не считаю это нужным в формате этого канала. Они у меня, конечно, есть, но, скажем так, это мое дело. У меня есть определенная позиция. По каким-то вопросам у меня нет позиции, просто потому как у меня, скажем так, недостаточно информации для того, чтобы какую-то свою позицию выработать. Поэтому я скорее отношу себя к наблюдателям всего того, что происходит как на политическом, так и, в принципе, на общемировом пространстве. Тем не менее, что-то там высказать я могу, ну, в силу своих вот таких любительских умозаключений, скажем так. Добрый вечер, здравствуйте. Так, кто у нас? Россия, Москва.
Запорожье, Казань, Киев. Отлично. Наталья Виверка пишет: подтверждаю, было очень приятно получить обратную связь, взаимный интерес к процессу обучения. Да, это вот, да-да-да-да-да. Хорошо, хорошо. Так, ну что, потихонечку можем начинать. Сколько у нас сейчас? 60 человек есть на эфире. Ну и отлично, и замечательно. Я думаю, что определенное количество народу на прямой эфир еще подойдет. Я немножечко сбил, правда, алгоритм Ютуба тем, что выпустил сегодня видео. Очередное видео называется «7 загадок семерок Таро». Да? То есть мы с вами разобрали сегодня с утра, да, был отдельный эфир, некоторые на него попали, но он был такой не то чтобы спонтанный, я особо не объявлял об этом эфире. Вот. И нужен он был просто для того, чтобы записать тот эфир, который в среду у нас с вами не записался. Я стараюсь записывать по средам и по пятницам. Вот пятница традиционно такой теплый ламповый эфир для тех, кто любит приходить на эфиры. Сегодня у нас с вами не столько важна тема, сколько важно общение. Поэтому не стесняйтесь, задавайте вопросы в комментариях. Добрый день, Ливан. Ага, из Ливана, я так вижу, это пишет человек, который только-только-только собирается идти на курс. Курс «Грамматика Таро» стартует в июне месяце. 3 июня первая лекция у нас с вами начинается. 3 месяца, как обычно, курс продлится. Незабываемые 3 месяца. Каждый раз это что-то новое, что-то интересное лично для меня. Ну и кого интересует, опять же, в описании к этому видео есть ссылочка на страницу сайта. На странице сайта есть вся полная информация о курсе, кого это интересует. Вот. А кого интересует сегодняшнее общение, пожалуйста, пишите в комментариях, задавайте вопросы, любые вопросы, я постараюсь ответить. Само собой, мы не гадаем, потому как я не считаю интересным в таком формате эфира гадать. Может быть, что-то в образовательных целях временами может быть, но чаще всего мы разбираем логично карты Таро. Вот. И вот на таких прямых эфирах я стараюсь отвечать на те вопросы, которые задают. Вот Алия спрашивает: пан Роман, скажите, пожалуйста, вы не собираетесь проводить дополнительные лекции по Монаре? Я уже перешла на вашем плейлисте до 5, мне очень нравится, очень круто. Есть такая мысль, но мне нужен собеседник. Я задам вопрос одному очень интересному человеку, с которым я все никак не могу начать сотрудничать, просто потому как у меня личные вопросы сейчас несколько мешают работе, сбивают с толку, но я постараюсь что-то придумать по Монаре. Тема очень востребованная всегда. Монару любят многие. Просто YouTube не очень любит Монару из-за специфики изображений, скажем так. Ну, тут ничего поделать нельзя. Возможно, на бусте что-то будем выкладывать. Can't wait to start. Начнем. Скоро, уже буквально пару недель осталось, и начнем. Так, хорошо, давайте, кстати, я чуть не забыл, давайте сегодняшнюю тему, да, по поводу справедливости, да. Дело в том, что некоторые считают, что вот переговоры, которые сейчас проходят или уже завершились, я, честно говоря, не очень в курсе того, что там сейчас на данный час, да, я не слежу так пристально, я не политолог, не особо интересуюсь политикой, ну разве что только в таком, в обывательском контексте, да. Поэтому что там сейчас происходит, я не в курсе, но я думаю, что практически все из русскоязычных в курсе того, что сегодня происходят переговоры между Украиной и Россией где-то на территории Турции. То ли Анкара, то ли Стамбул. Стамбул, по-моему, да? Если я не ошибаюсь. Вот. И определенным образом возникают вопросы, какой картой Таро можно охарактеризовать вот эти вот переговоры. И мне в комментариях, там в личку тоже писали, спрашивали, может быть, это карта мир, да, если речь идет о мирных переговорах, то сразу люди улавливают слово мир, да, в контексте, и тут же все, ага, значит, это карта мир. Раз мирные переговоры, значит, карта мир. Действительно ли это так? Я не считаю это верным, я не считаю это правильным. Дело в том, что мир — это отсутствие войны, в принципе. Мир — это когда все существует гармонично.
Мир это когда нет необходимости в переговорах в принципе. То есть, если речь идет о переговорах, то, конечно, стороны должны стремиться к миру. Да? То есть не к тому, чтобы, скажем так, перевесить чашу весов в свою сторону, да, а к тому, чтобы все существовали в мире. Да, чтобы было тихо, мирно, спокойно, была определенного рода гармония, чтобы каждая сторона занимала свою сторону и сосуществовала с другой стороной. Вот это скорее относится к карте мир. А если речь идет о переговорах как о самом процессе, о процессе взаимодействия двух несогласных сторон, которые пытаются прийти только к этому, скажем так, состоянию мира, тогда это ближе к карте Таро справедливость. Или как ее еще называют правосудие. Правосудие мне видится более правильным названием карты. Почему? Потому что принцип правосудия это принцип договоренностей. И как раз договоренность у нас и является, скажем так, базой этой самой справедливости, как раз той справедливости, которую мы с вами видим в карте Таро справедливость. Напомню, что это фигура Фемиды, да, и если я правильно помню, у меня тут должно быть, да, работает? Да, работает. Это фигура Фемиды или юстиции, как ее называли в Древнем Риме, да, вот та самая Фемида, та самая юстиция. Она является принципом правосудия. Это богиня правосудия, которая следит за тем, чтобы договаривающиеся, сложное слово, договаривающиеся стороны соблюдали принципы мирного договора. Да? То есть есть некий договор, который нужно обязательно подписать, закрепить, и определенным образом эта богиня отвечает за принцип вот этого умения свести две стороны вместе. Не за принцип наказания. Принцип наказания там, конечно, тоже присутствует, если ты вдруг нарушил. Да? Соответственно, тому, как нарушил, тебя и наказывают. Но в первую очередь принцип весов, да, у нас с вами говорит о том, что у нас есть как минимум две стороны, которые должны договариваться. Так, что у нас там в комментариях люди пишут, что мне кажется, именно эти переговоры умеренность. Почему? Обосновывайте. Умеренность это переход из одного состояния в другое. Вот. Переговоры в принципе же, да, это, конечно, идет по карте Таро правосудия. Да, то есть, когда каждая из сторон пытается понять, что хочет другая сторона, да, обменяться версиями, мнениями, попытаться уравновесить эти весы, да, то есть, если ваши требования примерно как бы там соотносятся с нашими, тогда окей, тогда мы как бы вот находим это самое равновесие. Так что тут не только наказание за нарушение договора, но и первоначальная попытка подписать этот самый договор. Хотя бы мирный договор. Да? На самом деле мир наступает после подписания мирного договора, и то не быстро, и то не скоро. Так что в общем и целом, конечно, правосудие первая карта, которая говорит о каком-то процессе мирных договоренностей. Так, секундочку, я себе включу проектор в монитор, чтобы мне было удобней. Вот такие дела. Примерно так. Теперь давайте разберем 7 основных принципов правосудия, о котором мы с вами начали говорить. Почему именно справедливость? Да? Ну, в русском языке так устоялось, что карту Justice называют именно справедливость. Хотя Justice, юстиция, это как раз принцип правосудия. Ну, ладно, раз уж есть такая традиция, деваться некуда. Часто мы эту карту называем справедливость, но я бы все-таки советовал вам учитывать и вспоминать, что, в принципе, у нас речь идет не столько о справедливости, сколько о законной договоренности, подкрепленном каким-то юридическим документом, да, то есть и есть та самая юстиция. Справедливость это не только о законе и не только о наказании за нарушение этого закона, но и о тонком искусстве уравновешивания интересов. Не зря держит весы фигура
Фемиды, да? Также это карта о создании конструктивного, то есть ведущего к чему-то диалога, не просто обмен мнениями. Кто-то с одной стороны что-то ляпнул, кто-то другой с другой стороны тоже что-то ляпнул, и, соответственно, на этом разбежались. Я, кстати, подозреваю, что сегодня примерно этим и кончится. Почему? Мы с вами поговорим чуть-чуть попозже. Да? Тут на самом деле у меня часто спрашивают: пан Роман, а вы вот часто ли вы пользуетесь картами Таро в каких-то бытовых таких вопросах, либо вот в таких, в политических, да, чтобы для себя там что-то понять? Нет, я не часто пользуюсь этими, скажем так, не часто пользуюсь картами Таро для того, чтобы разобраться в обычных бытовых вопросах в текущем моменте. Почему? Потому что если я обращаю внимание на текущий момент, то соответственным образом я улавливаю, какие карты участвуют в этом текущем моменте. Я их просто узнаю в текущих событиях. Поэтому, если дело идет к перемирию, то, соответственно, есть признаки надвигающегося перемирия. А если речь идет о негативе, скажем так, о негативных переговорах, да, о, скажем так, частичных, зависших переговорах, о только начале этих переговоров, тут у нас выступает вперед негативное значение карты справедливость. Часто фигурирует оно в обучении разных тарологов. Это определенного рода зависание. Это неспешный, медленный процесс, да, потому как весы, они не сразу вам показывают точный вес. Их сначала нужно, ну, если мы берем вот эти вот старые аптекарские весы, да, которые у нас являются символикой этой карты, там нужно долго, аккуратно, тщательно до грамма вывешивать, чтобы, наконец, обе стороны пришли к какому-то равновесию. Сейчас в политике, в политическом контексте мы с вами этого равновесия не видим. Да? Сейчас считается, что ни одной, ни другой стороне останавливать все это дело, скажем так, не особо выгодно по ряду причин. Я не буду вдаваться, ну просто я пересказываю слова политических обозревателей как с одной, так и с другой стороны. И должен вам напомнить, что настоящий таролог обязательно должен учитывать обе стороны. Обязательно должен учитывать информацию с обеих сторон. Что-то ему может нравиться больше, что-то может быть меньше, но свои личные предпочтения он должен убирать в стороночку и выносить вот как раз такой взвешенный, спокойный, умеренно эмоциональный, либо безэмоциональный совсем вердикт. Да? Если клиентка к вам пришла жаловаться на мужа, и она вся такая эмоциональная, и вам ее жалко, вы принимаете ее сторону, конечно, вы будете видеть трактовки карт в ее пользу. На самом деле, может, она еще та паразитка, да, а муж там нормальный мужик, да, может, он там работает, заматывается на работе, любит детей и, там, и прочее, прочее, и старается сделать что-то хорошее, а жена там может быть скандалистка, да, всякие бывают, разные клиентки попадаются. Бывает и противоположная ситуация, где в самом деле женщина там слишком обеляет своего мужа, слишком как бы перевешивает в одну сторону, а по сути там какой-нибудь альфонс или пропойца, алкоголик или еще что-нибудь такое. Да? Вам нужно увидеть обе стороны и почувствовать, что обе стороны в чем-то для себя находят истину, в чем-то объясняют происходящее событие. Поэтому очень важно спокойно, неспешно, медленно, без лишних эмоций находить решение ответа в текущем раскладе по этим картам. Оно должно подходить всем участникам. Это вот одно из ключевых значений этой карты. Обе стороны участвуют в диалоге, да, обе чашки весов участвуют, поэтому нужно учитывать. Вот как-то так. Давайте посмотрим 7 основных принципов справедливости. Так, а что у меня еще там вторая? А во второй ничего нет. Так, 7 основных принципов справедливости. Во-первых, как я уже сказал ранее, это умение услышать обе стороны конфликта. Об этом у нас с вами говорят вот те самые две чашки весов. Одна сторона и другая. Принцип безэмоциональности на переговорах. Зачем это нужно? Дело в том, что когда речь идет о каких-то договоренностях, да, мы должны
убирать эмоции в стороночку. Почему? Потому что эмоции нелогичны. Эмоции не могут четко и ясно отделить зерна от плевел. Эмоции важны в других моментах. Эмоции важны для воодушевления. Эмоции важны для роста, подъема какого-то желания, для движения все выше и выше. Либо наоборот для ухода, для погружения в глубину, в понимание сути и прочее, прочее. Да? То есть эмоции нужны больше для движения и для нахождения пути куда-то. А основной принцип правосудия или справедливости — это как раз найти тот баланс, в котором никакое движение ни в одну из сторон не нужно. Вот та самая взвешенность, да, мы когда взвешиваем обе чашки весов, мы стараемся, чтобы они перестали двигаться. Мы стараемся найти какой-то баланс, равновесие, замороженное состояние, в котором все довольны. И левые, и правые, и красные, и белые, и мужчины, и женщины, и российская сторона, и украинская сторона. Понимаете? Там, ну или неважно, там одна сторона, другая сторона. Сейчас это особенно актуально. Так что принцип безэмоциональности — это принцип отсутствия того, что мешает, отсутствие оценочности. Потому как эмоции помогают нам оценить ситуацию. Нравится нам эта ситуация или нет. Для воюющих сторон ситуация в любом случае нравиться не будет. Эмоции на переговорах, либо на любом том моменте, где два человека, допустим, жена и муж, пытаются делить имущество. Да? Жена считает, что вот рояль должен принадлежать ей, а муж считает, что нет, мне вот в принципе рояль не нужен, я на нем играть не умею, да, но вот я его купил, поэтому он должен быть у меня. Жена говорит, а вот на самом деле ты его купил, когда мы с тобой были в браке, да, и я тебе помогала, пока ты работала, я там за детьми смотрела и прочее, прочее. То есть, ну, вносила свой вклад в формирование семейного благосостояния. Вот. И соответственным образом у нас получается что? Что если мы включаем эмоции в обсуждении, кому принадлежит этот самый рояль, да, или там, я не знаю, залив, или остров, или какая-то область, да, некий регион, то соответственным образом эмоциональность мешает спокойному и мягкому уравновешиванию процессу переговоров. Весы еще, ну, то есть вот тот самый меч, да, он очень часто служит как бы таким символом того, что мы отсекаем лишнюю эмоцию, да, потому как настоящий воин, да, тот, кто носит меч, он должен был быть холодным, спокойным, уравновешенным. От того, что если он будет неуравновешенным, да, обидчивым, гиперэмоциональным, как Голиаф, да, то любой маленький Давид может вывести его из равновесия, назвав собакой, да, как это было, собственно, в Библии записано, да. Давид вывел из равновесия Голиафа тем, что назвал его собакой. Голиаф обиделся, поднял забрало, ну и Давид ему туда запульнул камушек, да, то есть в искусстве ведения войны эмоции только мешают. Ты можешь пожалеть противника, а он в это время как бы воспользуется твоей слабостью, твоими эмоциями и сделает и перевернет ситуацию в свою пользу. Поэтому, когда ты держишь в руках меч, ты не должен поддаваться эмоциям. Ты должен быть холоден, спокоен, безэмоционален. Ровно как и на переговорах. Переговоры — это попытка, вернее, не столько попытка, сколько процесс взвешивания выгод и рисков. Что значит выгод и рисков? И риски — это не те, которые конфеты и риски, а риски, которые с которыми вы можете столкнуться в будущем. Да? Если вы не учтете какие-то свои интересы. Если вы что-то уступите, упустите, да, вот тот самый рояль. Если вы решите, да зачем в самом деле мне этот рояль, пускай жена забирает, да, я себе еще один нарисую. Но по сути рояль-то можно и продать. И если в будущем вы потом столкнетесь с необходимостью там где-то взять деньги, и вы думаете, вот елки-палки, да, я во время переговоров, когда мы с женой договаривались, как делить имущество при разводе, я отдал ей рояль просто так. Забирай, я все равно на нем играть не умею, да? Вот.
а мог бы и продать. То есть, соответственно, ты не продумал этот риск, ты не учел интерес своей стороны, и таким образом получилось то, что получилось. Не вышло, да? Вот такие дела, такие пироги. Поэтому по этой карте обязательно взвешивать, продумывать наперед свою выгоду и риск. Ну, то есть отсутствие выгоды. И соответственным образом мы же не можем просто забрать рояль. Мы же не можем со своим партнером, с которым мы взаимодействуем, может быть позитивно, может быть негативно. А партнер это кто? Сосед. Да? Войны, как правило, ведутся либо между соседями. Ну, сейчас у нас реальность чуть иная, да, войны могут вестись и на отдаленном расстоянии, и прокси-войны, и всякое такое, да. Ну, опять же, при посредничестве кого-то могут вестись войны, как и переговоры. Об этом мы тоже поговорим. Неважно, среди соседей, среди участников этих самых конфликтов, неважно, кто они, муж, жена, там, директор и наемный работник, там, или еще что-нибудь такое, да, неважно, что и как, важно находить баланс этих самых интересов. Если стороны участвуют в, скажем так, в переговорах, должны быть учтены интересы обеих сторон. Иначе, если все свалить на одну чашу весов, да, и рояль, и там все что угодно, да, то, соответственно, все это работать не будет. Что еще важно по карте Таро правосудия или Justice, справедливость, учитывать? По карте Таро, если мы берем классическую карту Таро, да, у нас официальное оформление договоренностей фигурирует обычно в виде классической карты Таро. И вот если мы берем какие-нибудь современные карты Таро, у нас с вами один интересный момент упускается. Ну, то есть, во-первых, очень часто упускают из вида вот эти колонны основательные, да, это две основы, слово и честь, если в контексте, да, рассматривать. И, соответственным образом, квадратную, вернее, корону с квадратными зубцами. Ну и плюс у нас там в этой короне еще вот такой квадратный синий камень тоже, да. Это разум, причем разум в материальной форме. Плюс квадрат это всегда, скажем так, указание, это символ материального, искусственного, созданного мира. Не мира идей. Это отсылка на то, что у нас с вами Фемида, юстиция, она действует в мире материальном, то есть оформленном, конкретном. То есть у нас с вами все эти договоренности обязательно должны оформляться официально, то есть в виде какой-то бумаги. Именно поэтому юстиция, юридические вопросы, все вот эти юристы, что они делают? Они подписывают, заполняют, составляют договора. Определенным образом составленную бумагу, где прописываются две стороны. Одна сторона обязуется сделать то-то, то-то, то-то. С другой стороны, другая сторона, в свою очередь, обязуется сделать вот это, вот это, вот это, вот это. Все это нужно законспектировать, задокументировать, вписать, проставить печати, подписи, отпечатки пальцев. Это вот все почему? Потому что это является задокументированным свидетельством твоих слов. А принцип честности, либо честного соблюдения данного тобой обещания, да, это тоже одно из значений этой карты. Я тут 7 основных перечислил, да, главных. Вот данное обещание должно быть железобетонным, нерушимым, высеченным в граните. Иначе тебе за это будет наказание, если ты вдруг нарушишь, да. То есть материальный мир в своем существующем материальном виде, он говорит о том, что твои слова, твои идеи, выраженные в воздушной стихии, да, то есть просто информационная информация должна быть в каком-то виде. Должна быть на бумаге черным по белому, либо высечена в граните, то есть чтобы вы всегда могли прийти к этому договору и увидеть, как было на самом деле в момент договоренности. Потому что материальная стихия, да, она меняется медленнее всего. Желания могут поменяться. Это самая динамичная стихия, стихия огня.
Вода тоже достаточно динамично меняется, особенно если как бы, ну, что-то происходит вокруг. Эмоции постоянно нас переполняют, хлещут то одно, то другое, то третье, то четвертое, пятое, десятое. Воздух, он тоже достаточно подвижная стихия, как бы, знаете, как говорят, ой, я хозяин своему слову, захотел дал, захотел взял. Вот слово в виде идеи, там, выраженной в воздушной стихии, просто информационно, на самом деле ничего не весит. А вот слово, подтвержденное печатью на договоре, это уже стихия Земли. Это существующие, написанные слова. Что написано пером, не вырубишь топором. Изменить нельзя, потому что Земля меняется медленнее всего. Это очень важный принцип ощущения соответствия стихий. И определенным образом это приводит нас к официальному оформлению договоренностей. Плохие те договоренности, которые не подтверждены никакими бумажками по итогу. Хотя бы коммюнике должно быть выпущено. Хоть что-то стороны должны выйти к журналистам, показать какую-то бумажку, сказать, смотрите, мы договорились. Все будет хорошо. Мы там, допустим, меняем одних на других, там вы нам то, мы вам это, да, у вас товар, у нас купец, брачный договор, подпись, отпечатки пальцев. Это вот все. Понимаете? Почему? Потому что если вдруг потом кто-то сделает вид, что этого не было, я этого не говорил, я не так вообще сказал, ему показывают договор и говорят, вот, записано, ваша сторона обязалась сделать вот это, вот это, вот это, вот это. Подпись совпадает, отпечатки пальцев совпадают, и печать тоже стоит. Вот, у нас и документ есть. Вот. Тогда правосудие будет работать. Если же документа нет, если же свидетельств задокументированных вашим словам нет, то грош цена вашим словам. Ну, сказал и сказал. Мало ли, что вы там вдвоем договорились, там, кулуарно, где-то там, за кулисами, скажем так. Вот такие дела. В общем и целом, зачем нужна справедливость? Зачем нужно вот это самое правосудие? В основном для восстановления равновесия. И вот тут возникает момент, о котором я вам говорил. Если есть необходимость восстановить равновесие, тогда будут переговоры. А что значит необходимость восстановить равновесие? Это значит, что одна из сторон значительно перевешивает другую. Из сторон там по силе, по действиям, по идеям, там, по ресурсам, по чему угодно. В принципе, неважно, да, что вы делите, то вы и меряете. И если одна из сторон сильно перевешивает, тогда нужны переговоры. Ну, то есть, если одна из сторон побеждает, так отчетливо, явно, вторая понимает, что ой-ой-ой-ой, надо это самое, надо договариваться, иначе я проиграю совсем. Вот тогда возможны переговоры. А если обе стороны зависли в таком как бы в противостоянии в очень медленном, вязком, как мы сейчас видим, да, нет каких-то таких решительных, сильных, мощных действий, которые нужно останавливать от того, что это резкий перевес одной из сторон. Нет, у нас как бы и так какой-то относительный баланс есть, и в этом балансе очень кровавом, очень кропотливом и тяжелом, долгом, изнуряющем эта ситуация может находиться еще долго. У нас и так находится какое-то равновесие, очень неприятное, очень дорого стоящее обеим сторонам равновесие, но оно и так есть. Либо там чуть-чуть одна из сторон выигрывает, вторая еще не готова уступать. А вот основа того, да, вот основной принцип, что нужно для того, чтобы две стороны договорились? Нужно, чтобы одна из сторон, скорее всего, проигрывающая, пошла на какие-то уступки для другой стороны, чем-то пожертвовала. Если она не готова жертвовать, ну, извините, тогда движения вперед не будет. Почему я говорю об этом? Потому что следующая карта, да, для того, чтобы выйти из состояния переговоров и двинуться дальше, да, чтобы завершить переговоры, двинуться дальше к миру, у нас с вами должна присутствовать очень простая идея. Это идея следующей карты повешенной. А повешенный — это
одно из основных значений повешенного — это, конечно, жертва, да, уступка, когда ты добровольно приводишь себя в невыгодное положение. Ты добровольно чем-то жертвуешь. Ради чего? Ради того, чтобы тебе же потом было хорошо. Когда одна из сторон понимает, что она вот-вот-вот сейчас проиграет, да, можно пожертвовать пешку, чтобы чтобы защитить короля, чтобы потом была возможность выиграть. Понимаете? И вот пока одна из сторон не согласна жертвовать чем-то, неважно кто, я не хочу как бы тыкать пальцами в одну сторону, в другую. Я, как уже сказал, нахожусь в позиции наблюдателя, очень эмоционального, но тем не менее наблюдателя. Я пока не вижу готовности жертвовать чем-то ни за одной из сторон. Я, конечно, было бы здорово, если бы я ошибался, и если бы сегодняшние переговоры привели сразу резко к миру, это было бы очень круто, это было бы очень здорово. Вот. Но не знаю, к чему все это приведет, пока я сильно сомневаюсь. Кто там новости смотрит, напишите в комментах, они там закончили как-то или не закончили. Они там договорились о чем-то или нет. Одна дома пишет: здравствуйте, сегодня по дате в нумерологии цель дня А21 мир. Основа, то, что может быть причиной или подготовленным заранее фундаментом А19. То есть буквально мирные переговоры зависят от Солнца. Ну, от Солнца, от глав государств. Солнце, потому что это государство, да. От воли. Опять же, Солнце — это воля, это яркое проявление воли, и, соответственным образом, у нас с вами, если вот верить тому, что у вас там написано. Я не то чтобы сомневаюсь, да, я просто в нумерологии не очень, да, но в символике кое-что понимаю. Вот Солнце — это явная воля государств. Солнце — это всегда руководитель, это главный. И, соответственным образом, от воли глав государств зависит, что они там захотят. Поэтому, ну, я вообще не особый любитель людей, рвущихся во власть, да, что с одной стороны, что с другой стороны. Я вообще считаю, что политика — дело необходимое, нужное, но не очень чистое, скажем так. Никакого восторга от политических заявлений, от политических баталий я не испытываю, просто потому что в политику идут за желанием власти. Чаще всего, крайне редко идут за тем, чтобы улучшить жизнь сограждан. Чаще всего политики замечены именно в проявлении своих интересов, а не интересов своих сторон. Хорошо, если они косвенно еще и своей стране помогают. Но в общем и целом чаще всего в политику идут сильные мира сего для того, чтобы стать сильными мира сего, а не добрыми мира сего. Так что это такое. Одна дома пишет: не случилось. Так что там, чем там переговоры сегодняшние закончились? По переговорам обмен военнопленных 1000 на 1000, все, 1000 на 1000, все остальное нет. Договорились договариваться. Ну, о чем я и говорю. То есть без всяких раскладов я бы вам и так мог сказать, что пока у нас с вами justice, да, правосудие, процесс переговоров и, скорее, это негативное значение карты, да, то есть такие зависшие переговоры, где чашки качаются, то одна, то другая, и никак не могут найти вот это нужное, мирное, сбалансированное значение, чтобы двинуться дальше, да, то есть, ну, обмен пленными уже хорошо, да, там, это уже хорошо для обеих сторон. Марго пишет: почему нет 5 пунктов договоренности, дальше встречи президентов? Ну, дальше переговоры президентов, собственно, да, если верить комментариям. Я просто читаю то, что в комментах, за новостями я не слежу. Я сегодня целый день там видео вот выкладываю, там подписываю, что-то такое записываю, всякое такое. Некогда смотреть
Россия согласится что-то решать при условии, что Украина отдаст все 3 области, даже те, которые не оккупированы. Пока такие результаты. Ну, собственно, требование пожертвовать, да, то, что пока твое, ты отдай, тогда это сам. Ну, логично, как не цинично это звучит, но как бы это попытка в движении вперед. Только как бы тут пока у одной из сторон просят чем-то пожертвовать. Интересно, чем должна пожертвовать другая сторона. Если, скажем так, другая сторона не соглашается жертвовать в свою очередь чем-то, то толку в переговорах не будет. Обе стороны должны пожертвовать чем-то для себя ценным. Тогда все это движется дальше. Тогда все это идет дальше. Мгм. Влад Ивашин пишет: очень рад новому эфиру. Надеюсь, запись будет, а то сейчас некогда. Любимый французский сериал начался. Французский сериал? А какой французский сериал? Что там за Я ни одного французского сериала, кроме Элен и друзья в 90-х, не помню. Единственный французский сериал, который всплывает в памяти. Есть еще там парочка каких-то бразильских сериалов. Богатые тоже плачут, и просто Мария, да? О, привет 90-м, да? Юлия Радивилов пишет: всем прекрасной пятницы из Флориды. Совершенно не про переговоры, но если кому-то интересно, Патрик Валенса, автор «Безумной Луны», продал права на колоду Triumph di Luna US Game Systems. Выпустят ее снова в августе. Продал все-таки. Ну, к этому дело и шло, потому как он ее как-то не очень что-то продавал, да, получилось. Одиночке сейчас очень сложно автору что-то продавать. Почему? Потому что ты должен печатать ровно столько, сколько ты продаешь. Это длительный, долгий процесс. Вот гляньте на ту же самую замечательную колоду на Terra Volatile, да, они очень медленно ее продают, потому что они сами печатают, да, то есть это такой очень дорогостоящий процесс. А Валенса столкнулся, как и все авторы колод, еще с тем, что китайские китайцы делают китайские контрафактные, ну, то есть фальшивые колоды, да, то есть воруют авторские права и пилят свои гадкие поделки, да, подделки-поделки, да. Так что, да, он, видно, попробовал, потыкался сам это все дело продавать, потом решил все-таки уступить часть гонорара, да, часть процента уступить издателю и передать издателю как бы все заморочки с авторскими правами, и с защитой авторских прав, и, собственно, с продажей, с рекламой и прочим-прочим. То есть, вот, Патрик Валенса пожертвовал частью теоретической возможной прибыли, да, заключил договор с US Game Systems и, как бы, собственно, потерял права. Ну, смерть — это уход чего-то, да, потеря чего-то, потеря авторских прав для Патрика Валенса. Ну, а для нас приобретение более широкого и, возможно, более дешевого варианта Triumph de la Luna. Ди Луна. Triumph di Luna. Вот, как-то так. Элена, ребята, да-да-да-да-да, французский сериал. Решается встреча Америки и России, а о Зеленском речи не идет. Ну вот смотрите, тут один момент я не обозначил, и его сейчас нужно обозначить, потому что Justice, правосудие, выступает еще в одном очень интересном значении, еще в одном интересном варианте. Это арбитраж и посредничество. То есть, очень часто карта правосудия или Justice, или справедливость намекает нам на некого посредника. Очень часто это тот, кто занимается юридическими вопросами. Юрист, да, там какой-нибудь адвокат, либо посредник, риэлтор, если речь идет о продаже и перепродаже домов, агент по продажам, тот, кто стоит между двумя сторонами, да, вот между покупателем и продавцом. Между одной стороной и другой стороной есть третий. Вот тот самый стержень, да, вот та самая, скажем так, перекладинка, на которой висят эти самые весы, эти самые стороны. Понимаете?
Вот в данном случае у нас, если мы берем ситуацию России и Украины, у нас с вами этой перекладинкой, да, которая пытается как-то уравновесить, найти что-то общее, ну, в своих, конечно, интересах, как же без этого-то, да, в своих деловых, я так думаю, интересах, это тот самый Дональд Трамп, о котором, ну, я думаю, только ленивый сейчас не слышал, или глухой, или слепой, да. То есть вот арбитраж и посредничество, вот он же говорит, мы выступим посредниками, да, в переговорах между сторонами. Ну, по крайней мере, так озвучивается публично, да, так официально звучит. Кто там на самом деле является стороной одной, другой, третьей. Честно говоря, в этом всем разбираться абсолютно не хочется. Все эти политические грязные дрязги, все это крайне неинтересно. Вот. Но тем не менее, вы должны понимать, что тут как бы вот эта юстиция, Фемида, да, она выступает как бы гарантией, да, то есть когда две стороны слишком эмоциональны, одни говорят одно, другие говорят другое, вот, да, обе имеют право на эмоции потому как, ну, по разного рода причинам, да, обе понесли какие-то потери стороны, неважно по чьей вине, хотя в реалиях важно, конечно, но как бы мы с вами не будем выступать в роли арбитра, судьи, просто почему? Ну, во-первых, я не хочу быть судьей, просто потому что я в недостаточной мере безэмоционален, чтобы судить, да, у меня есть определенные симпатии, определенные эмоции, просто я их не хочу на широкую публику высказывать, потому как, ну, я не скрываюсь, вы знаете мою личность, вы знаете, где я живу, а идиотов хватает, да, поэтому что-то высказывать такое вот нелицеприятное для одной из сторон я не считаю как бы безопасным, поэтому не буду этого делать. Вот. Просто потому, что семья, дети это такое, да, обязывает к тому, чтобы держать себя в руках. Вот. Плюс, опять же, я не вовлечен ни на одну из сторон, да, поэтому как бы мог бы судить с более сдержанных эмоциональных позиций, если бы они у меня были. Вот, в частности, Америка вроде далеко, да, вроде бы им там якобы нет интересов, хотя мы все знаем, что интересы есть, и опять же вот этот арбитраж, да, опять же посредничество, опять же своя личная выгода, а вы нам пожертвуете там то, а мы за вас договоримся, да, дайте свой процент, я вот с несговорчивым соседом за вас буду договариваться. А как уже будут договариваться, это уже вопросы, опять же, политические, не всегда, вернее, всегда они очень чистые, очень часто очень нечистые. Ну, нам, конечно, об этом говорить не будут. Вот такие дела, такие пироги. Есть еще и более глубокий момент по взаимодействию того, что правосудие у нас вообще-то присутствует в седьмом зодиакальном доме. Это Хирон, да, это умение, как это сказать, видеть обе стороны, быть на обеих сторонах. Это ключ от дверей, которые закрывают один мир от другого. И ты можешь переходить с одной стороны на другую. Как этот самый Трамп, да? Не хочет Зеленский с Путиным общаться, но он хочет и с Зеленским пообщался, и с Путиным пообщался, и потом опять с Зеленским, потом опять с Путиным. Вот этот Херон, да, он как бы на двух сторонах сразу. Он не за одну из сторон. Ну, как бы, якобы, да. То есть мы с вами рассматриваем теоретическую ситуацию, которая у нас сейчас с вами озвучивается, скажем так. Я не сторонник там теории заговора и всего этого, потому что там, если начинать заговариваться, да, то все это в такие дебри может уйти в бездоказуемое, что мы, пожалуй, будем оперировать сами тем, что у нас имеется в официальной повестке дня, а в официальной повестке дня есть две стороны, которые воюют, и один такой вот Херон-посредник, да? Вот, у которого свои, конечно, интересы, но, как я уже говорил, об этом говорить не будем. Что такое седьмой дом? Седьмой дом — это партнерство, это взаимодействие с другой стороной. Это вражда, если это в негативе. Ну, то есть другая сторона, с которой что-то надо делать. И вот мы сейчас с вами находимся вот в противодействии этих двух сторон. Каждая из этих сторон сейчас до сих пор присутствует в первом доме. Дом Овна, Марса, да, и, соответственно, военных действий очень часто. Почему?
Потому что Марс — это бог войны. Марс — это «я хочу себе». Это тот, кто не хочет жертвовать, а тот, кто хочет, наоборот, себе что-то. Это самое яркое желание. Я себе хочу забрать это, а я себе хочу забрать вот это, говорит каждая из сторон. И каждая из сторон уселись в этом первом доме и думают только о том, что они хотят. Для этого и нужен посредник, который говорит: вы мне обе пожертвуйте, обе стороны чем-нибудь пожертвуйте, я за вас друг с дружкой договорюсь. Вот опять же тот самый посредник, вот тот самый юрист, который знает, как, умеет как договариваться. И в данном случае, если рассуждать о личности Дональда Трампа, я не являюсь его горячим поклонником, мягко говоря. Но, тем не менее, говорят, что он как раз силен в умении там заключать сделки. То есть, как переговорщик, он вроде бы как бы, да, еще раз, я не особо слежу за его личностью, за его биографией, скажем так. Но он очень похож на того, кто умеет как бы сначала нажать, да, то есть что такое сначала нажать? Это сначала бумагу сказать: я хочу вот это, дайте мне Гренландию, дайте мне там Мексиканский залив, дайте мне там эту самую, там, то, все, пятое, десятое, все мне дайте. А ему потом говорят: слушай, чувак, а немного ли ты хочешь? Что ты только про себя? А мы? Он говорит: ну раз и вы хотите, тогда окей, по противоположному дому давайте пойдем на какие-то уступки. Чем-то пожертвуем. Я вот пожертвую из того, что я хочу, да, и вы как бы со мной согласитесь. То есть умение заключать договора — это понимание того, чем другая сторона готова пожертвовать. Это и есть седьмой дом, жертва для заключения договоренности. Вот такие у нас с вами фигурации происходят в первом доме, в седьмом доме и в картах Таро. Это если, конечно, глубоко заходить в суть карты, а не просто там по верхам, по значениям скакать. Вот такие дела. Такие дела, такие пироги. Так. Задавайте ваши вопросы, что кому еще интересно. Справедливость или договорняк? Так справедливости нет, есть равновесие. Как можно ставить вообще так вопрос? Так в том-то и дело, что многие считают, что тут как бы вот договора идут по справедливости. Да, но не столько по справедливости, сколько по правосудию. Потому что справедливости, скажем так, в реальной нашей жизни особо нет. Есть какие-то реалии, которые нужно учитывать. И эти реалии, как бы, они могут быть приятными, могут быть неприятными. Если реалии приятные, то нам кажется, что, ну, все справедливо. А если реалии неприятные, да, то нам кажется, что все как-то несправедливо. Но если договорились, то будьте добры соблюдать те договоренности, о которых шла речь. Вот такие дела. Ну, вот такие дела. Справедливость у каждого своя, к сожалению, абсолютно нет. Вот в том-то и верно, что абсолют — это соединение правд каждого. Истина — это сочетание всех точек зрения. А вот справедливость, ну, в контексте карты правосудия, justice, да, это как сумели договориться. Как сумели договориться, так и правильно. По договорам, по бумагам, как правильно, так и нужно делать. Есть еще такой вопрос, что есть устные какие-то договоренности, но если они в бумаге не оформлены, то по карте справедливости как бы грош цена этим договоренностям получается. Вот. Так что вот тут и нужно. Руслана пишет: для того, чтобы договориться, нужно жертвование с двух сторон, иначе никак, к сожалению. Ну, смотрите, тут дело не в том, опять же, дело не в том, что справедливо, а что нет. И вот сейчас там уже есть в комментариях вопросы: а почему нужно чем-то жертвовать, если на тебя напали? Это не почему, жертвуют не почему, жертвуют для чего. И это может быть справедливо, может быть несправедливо. Но ты понимаешь, что для того, чтобы сохранить жизнь, нужно пожертвовать, там, я не знаю, кошельком,
либо там какими-то захваченными территориями. Справедливо они захвачены или нет, речь об этом не идет. Справедливо будет так, как договорятся. Как поставят подписи. Вот договорились обменяться 1000 на 1000. Очень хорошо. Хорошо, что люди вернутся домой. Да? Правы они, неправы, неважно. Важно, что они вернутся домой и не будут друг друга убивать. Да? Это раз. А вот то, что договорились, это хорошо, это правильно. Вот такие дела. Справедливость или договорняк, так справедливости нет. Справедливости нет в том плане, в котором, в том высшем смысле, в котором у нас с вами речь идет о этих самых, о каких-то высших сентенциях, да? То есть, кто поступил справедливо, а кто нет, знает только, ну, в целом, дорогое мироздание, скажем так. Потому что для дорогого мироздания это важно. Для людей справедливо так, как ты считаешь справедливым. Это очень эмоциональное решение. А карта Таро Justice говорит как раз о безэмоциональном, о договорнике. Поэтому вот карта Таро Justice и есть тот самый договорничок, договор, да. Каждая война может закончиться двумя способами, да. По двум путям может пойти. По одному пути это полное уничтожение одной из сторон, да, в том виде, в котором она существует. Если речь идет о государстве, то это уничтожение государства. Если это речь идет о людях, то уничтожение людей. Как бы страшно это ни звучало. Второй путь — это договоренности между сторонами. И тут мы с вами должны протереть глаза от гуманистической идеи какой-то человеческой справедливости. Ну, нет никакой человеческой справедливости. В мире правит право сильного, как бы странно это ни звучало. Кто может, тот и забирает. Можно привести массу примеров того, как одна из стран, да, вторглась в какую-то другую страну. Неважно, это Вьетнам, это Камбоджа, это там какая-нибудь Индия, Пакистан, это в Африке что-нибудь, Иран, Ирак, Корея, там южная, северная, неважно, понимаете? Каждая из сторон считает для себя справедливым делать то, что она делает. И другая сторона считает справедливым себя защищать, либо нападать в ответ. Все вот эти самые смертники и террористы, да, они считают свое дело справедливым, да. Ну, это не значит, что это на самом деле что-то хорошее. Да? Ну, вот что есть, то есть. Справедливость — это очень субъективная такая штука. Поэтому называть карту Таро правосудие картой справедливость я бы не стал. Я бы все-таки ее бы называл правосудием, либо договоренностью, либо тем же самым договорничком, да, если уж так совсем говорить. Война заканчивается либо полным уничтожением одной из сторон, либо договоренностью двух сторон. А уже что в ходе сцену этих договоренностей, это уже как бы на земле, в реалиях решается. Кто сильнее, да, у кого весы сильнее перевешивают, тот себе больше положить и может. Вот, но само собой все равно нужен какой-то посредник, да, который будет следить за соблюдением этих договоренностей, да, какой-нибудь там ООН, либо еще кто-нибудь. Работает это все из рук вон плохо, да, потому что все эти договоренности, заключенные там, начиная с 50-х годов, со Второй мировой, все время нарушаются и нарушаются и нарушаются. И, честно говоря, глядя на все это, я, ну, не могу сказать, что вот эти договоренности можно назвать справедливыми. Правосудными можно назвать. Раз договорились, ну, значит, так типа правильно по бумажкам, по договорам. Да? Но справедливы ли они? Ну, это очень такой философский вопрос. Аглая пишет, нет в мире справедливости. Нет, конечно. Справедливость живет на Олимпе с богами. Она сама туда ушла после того, как поняла, что в мире людей справедливости нет. Есть только стороны, которые договариваются между собой. И как договорились, так и правильно. Поэтому правосудие.
Можно ли сказать, что карта справедливость — это честность, говорить правду? Ну, это, скажем так, необходимость действовать честно, необходимость говорить, скажем так, вынужденно правду, скорее. Правда просто это вот то, что записано в договоре. То, как договорились, так и правильно. Поэтому, ну, это определенного рода правда. Понимаете? Вот, допустим, для одной из сторон правда в том, что юридически закреплено. В Украине там одно юридически закреплено, а в России другое. И вот кто прав? Кто больше прав? Одна из сторон или другая? Вот. Если смотреть по украинским законам, то Крым украинский. Если смотреть по российским законам, то Крым российский, да? Где тут справедливость? Где тут правосудие? Правосудие будет и справедливость будет, когда стороны договорятся и решат, чей Крым на уровне государства. Пока спрашивать, чей Крым, это просто все равно, что спрашивать, чью сторону ты занимаешь. Понимаете? Чья правда тебе больше нравится, на чьей ты стороне. Вот и все. Справедливости нет, конечно. А если договор не будет в дальнейшем соблюдаться одной из сторон, то по какому аркану это будет показано? По магу, скорее всего. Маг — это активное действие для пробивания себя, для пробивания своего желания. Либо нарушение договоренности может идти по карте смерти, да, как исчезновение, правда, исчезновение договора. Либо по карте дьявол, как обман, манипуляция, да, либо по карте башня, где накопленные недоговоренности накапливаются, скажем так, а потом рушатся. По одной из следующих негативных карт. Вот, скажем так. То есть я вам карты показываю, да, а на экран это все не выводится, забыл показывать. Ну ладно, что ж поделать, бывает. На какие основы нравственности и морали опираются в межличностных На какие основы нравственности и морали опираться в межличностных отношениях, маэстро? В меня? Да, через маэстро называете. Смотрите, есть такая штука. Оп, есть такая штука. Карта называется Верховная Жрица. Вот она отвечает за глубинное внутреннее ощущение правильности и неправильности. Это, скажем так, умение погружаться в глубину коллективного бессознательного для того, чтобы найти там скрытую истину. А скрытая истина, ты ее просто чувствуешь. Ты ее можешь не осознавать. Она у тебя может не быть в голове как что-то проявленное, что-то сформированное. Но ты четко где-то глубоко до этапа формирования мыслей, где-то на уровне эмоций, ты чувствуешь либо черное, либо белое, либо правильное, либо неправильное. Знаете, это когда вот есть ощущение, что человек вам говорит что-то, а вы чувствуете, что он, ну, либо врет, либо прав. Как вы это определяете, нельзя сказать, да? Но если речь идет о каких-то нравственных, моральных сентенциях, да, то речь идет о совести. Вот Верховная Жрица — это принцип совести. Опираться в межличностных отношениях нужно на принцип совести, на принцип глубинной внутренней правильности и неправильности некоторых действий, которые вы должны чувствовать глубоко внутри себя. Вот как-то так. Это всегда личный вопрос. Мораль, она не может быть общественной. Мораль может быть, ну, вернее, ну, совесть не может быть общественной. Общественная может быть только мораль, да, по императору. Это как бы моральный закон. Это люди установили определенные моральные рамки, моральные границы. А по совести ты все равно чувствуешь глубоко внутри себя соответствие этим общественным моральным границам, либо несоответствие. Тут возникает вопрос уже на личном этапе у каждого человека. Так что опираться нужно на собственную совесть, отвечая на ваш вопрос.
Алла МММ пишет: справедливость как юридически принятое мнение большинства. Ну, это уже как скорее юридическая норма, либо закон. Да, а это у нас и есть император и иерофант в одной связке. Да. Некоторые современные понятия с трудом разделяются на отдельные карты, но тем не менее множество, то есть общественное мнение, это всегда информация из каких-то похожих источников, да, это чаще всего Меркурий. И определенным образом Меркурий, как иерофант, как норма, об иерофанте мы, кстати, совсем недавно говорили, да, на одном из прошлых эфиров в связи с избиранием, с выбором, с избранием папы нового, да, вот. А вот тот самый Херон, только уже во втором доме, и привязанный к карте император, как хозяин, как законодатель, да, он издает законы. Следит за соблюдением этих норм уже иерофант, да, общественность, скажем так. Так что мы можем сказать, что юридическое принятое мнение большинства это, конечно, второй дом. Ну, с переходом в третий. Второй и третий дома. А тут у нас с вами ровно те же планеты, да, тоже Венера по этому самому, по второму дому, только в шестом, вернее, в седьмом доме она уже на второстепенных позициях, на первых позициях. Тут действительно как законодательная база, да, идет у нас Херон, как двойственность по юстиции, да. Правильнее всего, конечно, эту карту называть юстиция, если уж совсем быть таким занудой, да. А я им являюсь в полной мере, так что да. Интересно, какая у вас мудрая думающая аудитория. Вопрос острый, но в чате порядок. Браво. Да, я рад тому, что никто тут не машет флагами и не кидает помидорами. 11-й аркан это кто по знаку зодиака? 11-й аркан это у нас весы. Весы, знак зодиака. Понимаете, в чем весь прикол? Когда у меня спрашивают, а почему у вас именно вот так старшие арканы распределены по колесу зодиака? Я перенаправляю к автору вот такого именно разделения старших арканов, к Юрию Хану. Именно он разделил старшие арканы именно в этом порядке по знакам зодиака и по домам. Вот. И надо сказать, тут я с ним полностью согласен в этом разделении, поэтому весы, умение пожертвовать и умение договориться об этой самой жертве, это как раз и есть эти самые весы. Понимаете? Вот. То есть Херон и Венера во взаимодействии, да, любовь к ближнему, умение отдать, а не забрать. В противовес Марсу. А Марс это умение забрать. Понимаете, Венера она дарит, Венера она дает, Марс он забирает. Так что повешенный он отдает, желая договориться, скажем так. Вот такие дела. Вопрос в том, что обе стороны должны так делать, если ситуация равная. Но если одна из сторон сильнее, то она отдавать не хочет. Она хочет себе забирать. Понимаете? Вот в чем дело. По сути, там мы что видим? Обе стороны хотят забрать. А кто что считает своим, это уже, ну, опять юридические моменты, о которых можно спорить абсолютно бесконечно, пока все это не приведется к общему знаменателю. Good evening. Добрый вечер. Здравствуйте. В чатике пишут. Во влюбленных есть моральный выбор? Во влюбленных скорее личный выбор, исходя из того морального выбора, который им предлагается. То есть Иерофант, он говорит, правильно вот так вот. Почему? Да потому что по традиции так правильно, да? Твои мама, папа, дедушка, бабушка, прадедушка, прабабушка, прадедушка, прабабушка, все вот так вот делали, и ты так делай, так будет хорошо. А по влюбленным ты думаешь, так, вот там прабабушка, прадедушка, дедушка, мама, папа, а какой из вот этих 8, 9, 10 правильных путей для меня правильный, да? И по влюбленным ты уже выбираешь свой правильный путь, да, из этих правильных.
Так что во влюбленных есть не столько моральный выбор, сколько твой личный выбор, какую мораль поддерживать. Понимаете? То есть, в принципе, по влюбленным мы, конечно, понимаем, что у нас всегда есть выбор поддержать одну из сторон. Но это очень частный выбор. Потому что про Зерпина, да, у нас с вами это частная точка мнения, твоя личная. Она абсолютно не имеет силы в общественном выражении. Потому что общественное — это совокупность точек зрения, а не твоя личная точка зрения. Поэтому по-умному было бы свой личный выбор оставить только для себя. Да, как это делает у нас этот самый отшельник. Так, куда он тут убежал у нас, отшельник? Вот. Отшельник, он как раз по этой самой же Прозерпине, да, он оставляет свое мнение при себе. И это действительно разумный выбор. Потому что ты понимаешь, что твой личный выбор хорош только для тебя. Он, конечно, находится в рамках некой моральной, скажем так, некого морального коридора, в котором мы все с вами действуем. Но твоя личная точка зрения — это твоя личная точка зрения. И она никого другого касаться не должна. Именно поэтому я свою личную точку зрения, ну, стараюсь не высказывать от того, что не считаю это вообще ценным, нужным, необходимым. Для себя у меня своя точка зрения есть. И то она временами за отсутствием, скажем так, толковой информации, да, потому что информация у нас идет по Меркурию, если вы помните, вот то самое колесо фортуны, которое является какой-то, скажем так, оценочной системой мироустройства. Каждый для себя эту оценочную систему мироустройства создает сам, потому что имеет свою точку зрения. И с своей точки зрения мир видится вот так. Мне он видится так. Взаимодействием символов, которые происходят у человека в голове, потому что он видит их вокруг в окружении. Для астролога, да, взаимодействием планет. Для нумеролога взаимодействием цифр. Для химика взаимодействием химических элементов, для физика там физическими силами, там, электронами и прочей всей этой фигней. Понимаете? Вот. Для каждого важно свое. Но это только для него важно. Поэтому моральный выбор, он вам задает как бы направление, а уж двигаться по нему, по влюбленным, вы должны сами. Потому что вы все равно выбираете то, что вам нравится. Из всего богатства предложенных вам моральных выборов, вы выбираете то, что на самом деле вам нравится. Вот это и есть истинный, настоящий путь развития человеческой личности. Аглая спрашивает, повешенный — это всегда жертва? Нет, нет, конечно, не всегда. Повешенный — это принятие другой стороны. Повешенный — это когда мы переворачиваем мир на 180 градусов. Это когда мы понимаем, чего хочет другая сторона. Когда мы признаем правоту другой стороны, признаем право другой стороны на то, что нам не принадлежит, да. Нам может не нравиться чужая точка зрения, да, но если мы признаем за другим человеком право на свою точку зрения, мы как бы жертвуем своей точкой зрения, получается, да. Это вот такой нонсенс, который на самом деле существует, и ничего с ним поделать нельзя. И вряд ли у вас что-то получится с ним поделать, просто потому что люди так устроены, люди так существуют. Поэтому лучше договориться полюбовно, мирно, по Венере, да, потому что Венера есть любовь, скажем так. Это символика любви. Вот жертвуем мы, когда признаем другую сторону и пытаемся, ну, либо вынужденно, тогда это вынужденная жертва, либо добровольная. Я признаю твою правоту, я признаю твое право там вот на эти территории, либо на это имущество, либо вот на этого человека, на эту жену, на это мнение и прочее, прочее, да. Это добровольно вынужденная жертва всегда, понимаете? То есть без внутреннего согласия добровольной жертвы не будет никогда.
Нормы морали, средства манипуляции меняются в зависимости от целей государства. Совесть — это о чести и достоинстве. Ну, если рассматривать с точки зрения государства, тогда да, может быть. Но если рассматривать с точки зрения человеческого общества, мораль, она образуется сама. Просто есть некие товарищи, да, которые говорят: так, слушайте, я вот тут заметил, что у нас в обществе, у нас в коллективе справедливо вот так, а вот так вот несправедливо. Поэтому давайте установим какие-то моральные законы. Вот так будет правильно, а так будет неправильно. Почему? Потому что я вижу, что это так работает. Все другие не видят, а я вижу. И вот тот самый умный, тот, кто начинает громче всех говорить, да, он начинает управлять ситуацией и начинает предлагать эти моральные нормы для того, чтобы коллектив грамотно существовал, грамотно функционировал. Это все очень похоже на карту Таро, которая называется у нас с вами башня. Внезапно. Тогда почему башня? Потому что в башне у нас с вами присутствует один очень понятный образ. Это образ этого самого. А где он тут? Где он тут? Нету его, да? Та-та-та-та. Он уже в следующей карте, но это тот, кто является руководителем. Ну, в принципе, да, вы в чем-то правы. Это не столько средство манипуляции с точки зрения государства. Государство — это тот, кто, ну, башня есть как бы дом казенный, да. Государство, да, а это те люди, которые поняли, что вот это правило будет работать хорошо. Со своей целью, конечно, но если мы вспомним те истории, которые нам рассказывает Библия о тех, кто познал мудрость, то есть о Моисее, Моисей пришел и установил моральные нормы еврейского общества, потому что он 40 лет их водил по пустыне, увидел, как они живут, да, в каких случаях происходит добро, в каких случаях что-то становится плохо, да. То есть, если люди воруют, происходит плохо. Начинаются смертоубийства, драки и прочее, прочее. Если люди прелюбодействуют, начинается тоже плохо, да, как-то там начинаются разборки, там, где чья жена, где чей муж и прочее, прочее, это вот сюда. И тоже начинается плохо. Если люди убивают, вообще там кровная месть начинается и прочее, прочее. Поэтому он вывел такой свод законов логически, да, то есть Бог ему подсказал. А что такое Бог с точки зрения древних иудеев? Это то же самое, что и с точки зрения древних эллинов Зевс. Это существующий порядок жизни. И с накоплением прожитых лет, а Моисей это старец, да, седбород, мудрый и вообще, вот, много лет прожил, видел, что и как бывает в случаях там и кровной мести, и прелюбодеяния, и прочее, прочее, понял, что это плохо. И сказал: вот вам моралеобразующие, чуть ли не законодательные 10 заповедей. Не убей, не укради, не прелюбодействуй, не смотри много интернета, ну и прочее, прочее, прочее. Всякое такое, да? Вот. Норма, закон, мораль — это всегда запрет что-то делать. Это то, что нас сдерживает от неправильного действия. То, что нас уберегает от внезапной опасности. Так что, в принципе, тут, ну, манипуляция, ну, постольку-поскольку. Вот скажите, Моисей евреями манипулировал или руководил? А если вы вообще возьмете и посмотрите, в принципе, на происхождение слова манипулировать, манипула — это рука на древнегреческом, либо на латыни. На латыни. Вот. Ну, то есть руководитель — это манипулятор, в принципе. И грамотный руководитель, конечно, будет манипулировать, то есть руками водить. Да? Говорит: так, это ты сюда руку клади, ты сюда, ты это делай, эх, ухнем, да. Всегда в каком-то коллективе, даже если это там какая-нибудь артель работяг, всегда находится кто-то такой, кто начинает заводить первым. Говорить: эй, ухнем, так, поднажми, мужики, давайте, взяли, сюда, левее, правее, Вира, Майна, Никанту и прочее всякое такое. Тот, кто начинает манипулировать другими людьми.
Тот, кто стремится во власть. Ну, не то, чтобы он стремится во власть, но он с накопленным опытом сосунков во власть не берут от того, что они пока не очень понимают, как людей вести вот в эти моральные нормы. Поэтому вот тот, кто седобородый, властный старец такой, да, с накопленным опытом по башне, тот имеет мудрость, да, тот уже видит что-то такое, что не видно другим обычным людям. Это уже звезда, это уже инсайты извне, да, это вот та самая мудрость и умение видеть будущее. Вот такие дела. Так что тут все очень-очень интересно, и все вот эти вот взаимосвязи в картах Таро, если вы впервые на этом канале, то вы подписывайтесь. Тут еще много такого интересного, если вам нужно будет. На таких вот теплых ламповых эфирах я как раз и хотел бы говорить о чем-то таком символически значимом, понимаете? Вот. Наталья пишет: почему-то мне сложно читать 11 аркан в раскладах, начинает троить, я особо не знаю, как ее поженить с остальными. То же самое страшный суд, Папесса и мир. Когда вы карту Папесса перестанете называть Папесса, а начнете называть Верховная Жрица, вы поймете, что там все гораздо проще. Вот. То есть, ну, вы, судя по всему, все еще находитесь в парадигме той школы, которая у вас там присутствует. Речь идет о школе Таро Папюса. Вот. Это такое, это как бы чуть другого плана школа. Там меньше про символику, больше про традиционность. А мы с вами про смыслы, про истинные смыслы карт Таро. Вот такие дела. Так, у кого еще какие вопросы интересные? А как ее поженить с другими картами? Очень просто. Дело в том, что в раскладе карта начинает звучать самостоятельно. Вам нет нужды запоминать какие-то значения, какие-то сочетания карт, сочетания значений. Там не столько логика, сколько умение видеть контекст. А контекст, он как раз и присутствует в этом самом, в раскладах. Если говорить о обучении, да, вот в июне месяце стартует курс грамматика Таро, там мы как раз 70 раскладов в контексте и проходим. Это не просто какие-то абстрактные 70 раскладов, которые служат для того, чтобы вы запомнили значение. Это абсолютно бессмысленное действие, просто так заучивать значения, зазубривать. Там мы каждый расклад разбираем в контексте. Я сначала даю исходную ситуацию, что и как, что мне описал клиент, клиентка, да, и прочее, прочее. Мы разбираем детально каждый расклад по каждой карте, и вы начинаете видеть, как все эти карты естественным, логичным образом, если вы понимаете их суть, вшиваются сами в ткань расклада, в ткань ситуации и начинают подтверждать эту ситуацию, подтверждать слова клиента, и вы начинаете понимать, как звучит карта в каждом отдельно взятом случае. Понимаете? Анна Москвина, добрый вечер с Харькова. Харькову привет. Пан Роман, спрашивает Аглая, а маньяки ведь рождаются такими? Генетика и это дьявол? Маньяки, не знаю, я не маньяковед. Маньяк, в принципе, ну вот кем он рождается, это вот мне неизвестно. Но, в принципе, если человек уже стал маньяком, да, то кто такой маньяк? Во-первых, маньяк это человек, который не может отвязаться от какой-то навязчивой идеи. Вот он считает, что нужно делать что-то вот так. Вот определенным образом. И так будет вот ему правильно, ему нужно. Да? И соответственным образом маньяк это человек, который зависим от этой своей основной идеи. Что делает маньяка маньяком, а не просто увлеченным или зависимым человеком, это его отличие от других людей. Потому что нормальные люди, если они там привержены идее, я не знаю, божественной любви, либо там правильности труда, да, либо там, ну, каким-нибудь правильным идеям, да,
социалистического развития общества, да, или чего угодно, либо идеям карт Таро, да, это у нас с вами норма, да, это то, что у нас присутствует в нормальном человеческом обществе. За это отвечает третий зодиакальный дом с иерофантом и влюбленными. Да, есть какие-то правильные, ну, то есть правильные для всех, нормированные, нормальные, правильные способы что-то делать, да, вот. И ты выбираешь себе правильный способ из множества правильных способов что-то делать. В противоположность у нас дьявол. А дьявол это как раз и есть тот, кто отличается и следует не за нормами общества, а за своими личными, вот внутренними, глубинными, животными, истинными мотивами. Вот хочется там, я не знаю, делать что-то нехорошее. Ты идешь и делаешь. Ну и кто ты после этого, если ты ненормальный человек? Ты маньяк. Ты не просто преступник, да, ты не просто там какой-нибудь еретик, да, который делает все не так, как все. Ты не просто оппозиционер. Но если ты снова и снова делаешь, тебе говорят нельзя, а ты с упорством маньяка, да, то есть человека привязанного к своей слабости, к своему видению мира, и ты не можешь отвязаться от нее. И они чаще всего эмоциональны. У них чаще всего это вот та самая внутренняя эмоция, да, вот как бес вселился, хочется и все, тут ничего не могу, да, бес попутал. Чаще всего это и есть, ну, маньяки, а они тут в 11 доме. Ну, не в 11, извините, в этом самом, в 9 доме. Еще они часто в 12 доме, в доме рыб. Вот. Вот такие дела. Раньше следила за многими, кто обучал системе Таро, сейчас вы только с нами. Ну, такой вам приятный ламповый комплимент. А в смысле, раньше следила за многими, кто обучал системе Таро. А куда все делись-то? А что с ними произошло? Что случилось? Я-то никуда не денусь, я-то здесь. Конечно. Вас так слышно плохо, тихо очень. Ничего подобного. Меня слышно хорошо. Я знаю, что у меня все эти самые выходная мощность звука у меня в желтой зоне, да, то есть есть зеленая, и желтая, и красная это слишком громко. Вот у меня в желтой, у меня так достаточно громко, чтобы меня все хорошо слышали. Сделайте у себя на приложении громче. Так, так. В наушниках очень хорошо слышно и конфиденциально. Ну да, или это наушники. На самом деле, учитесь пользоваться своими устройствами, потому как чаще всего, как показывает практика, проблема в устройстве слушателя, зрителя, к сожалению. Добрый вечер. Вы пользуетесь дополнительными уточняющими картами? Ну, если есть дополнительный вопрос, то можно вытащить дополнительную карту, да. А если просто я не могу понять, да, и просто наугад тащу еще карту, нет, это так легче запутаться. Пан Роман, немного не по теме. На взгляд одного человека на клиента выпал Верховная Жрица и Дьявол. Это значит, у него магические способности? Спасибо. Это значит, что может быть у нее... Ну, это карты, которые часто говорят о том, что человек обладает какими-то скрытым потенциалом по Верховной Жрице, а дьявол это что необычность, да, это люди делают что-то необычно, отличаются неким образом от других людей. Ну, я только что эту карту очень внятно объяснил. Так что, в принципе, ну, как один из вариантов может быть. Но обычно я стараюсь трактовать попроще, потому как ну, это очень похоже на притягивание за уши. 40 лет водил Моисей, дабы сменилось поколение с рабским мышлением. Ну, на самом деле, чтобы перестроить, чтобы выстроить свое общество, как одна из причин, да. Вот. Ну, на самом деле, он, конечно, не 40 лет водил, скорее, там, может быть, 40 дней, там идти-то всего ничего, да. Но, тем не менее, как бы эта фраза говорит о том, что 40 лет
Моисей руководил народом, понимаете? Манипулировал еврейскими беженцами из Египта, да, то есть он ими рулил, руководил. Первый раз вижу на эфире, количество зрителей равняется количеству лайков. Очень интересный эфир. А это просто некоторые люди приходят, потом уходят, потом приходят, потом уходят. Слышно отлично. Да-да-да. Почему на маньяков почти всегда звезда выпадает? Одна из карт, естественно. Я бы не сказал. Ну хорошо. Я бы не сказал, во-первых, что почти всегда. Звезда — это необычность, да, это то, чего еще не было. Это просто люди сталкиваются с чем-то необычным и принимают сразу за маньяков. Звезда относится к Водолею, к планете Уран. Это, опять же, определенного рода обработка информации, но обработка информации очень таким необычным способом, да, как-то по-новому, определенного рода креативность. А креативность — это умение создавать новое, умение выглядеть по-новому. Это определенного рода отличия. Очень часто по Урану тоже идут отличия, причем такие вот какие-то личные, индивидуальные отличия, да, что-то новое, интересное, непонятное, просто потому что оно новое. Вот. Изобретения всякие идут. И изобретение, да, по 11 дому, по Урану, очень часто кажется каким-то ненормальным. Нафига изобретать там, я не знаю. Ну вот, до того, как изобрели консервный нож, да, все открывали консервные банки обычным ножом. Ну, потому что консервного ножа не было. А потом какой-то чувак решил, что что-то тут не очень удобно. А ну-ка я возьму и загну нож необычным способом, так, чтобы им было удобнее поддевать эту банку. Другие люди смотрят и видят, что, ой, это что-то нестандартное, непривычное, да, что-то новое. Но не обязательно неприятное, отличающееся. Это просто что-то новое. Есть отличающееся, а есть просто новое. Да? Новое тоже отличается, но в нем есть оттенок новизны, будущего, да? А то, что не новое, но отличается, это и есть вот те самые маньяки, да, либо дьявол. Это то, что люди уже знают. Ну понятно, понятно, это этот из этих, из ненормальных, из маньяков. Это скорее к дьяволу. Вот. А почему часто выпадает? От того, что люди часто путают новое с чем-то необычным. Это как, знаете, очень легко спутать мягкое с теплым. Новое и необычное. Ну, для меня, допустим, ну, как вам сказать, что-то для меня может быть привычным, для вас может быть новым. Ну, не знаю. Сложно представить. Ну, сейчас-то уже это самое, как-то так. Ну вот, допустим, если вы с электронными часами, да, приходите в это самое, в какую-нибудь деревню в глухомане, где не то, что там электронных часов, где обычно это часы видят нечасто, а то, что нафиг надо, да, вот. Тогда вы будете, да, обладателем чего-то нового и необычного. Потому что часы, ну, все же знают, они висят на стенке, либо там, вот. Понимаете? А для вас это вполне привычная вещь, может быть. Маньяк и новое — это не всегда одно и то же, понимаете? Звезда — это скорее жертва Вот. Аглая пишет, что звезда далекая и необычная, отличная от другого. Это скорее новое. Далекое и новое. Звезда — это скорее... Так, Елена пишет, звезда — это скорее жертва маньяка, холодная, далекая, и хочется ему дотянуться во что бы то ни стало. Нет, это очень похоже на то, что вы уже что-то за уши притягиваете. Звезда — это мечта, это видение будущего. Определенное умение складывать будущее, предсказывать будущее, либо тянуться к этому будущему. Вот. Маньяк тут часто не имеет никакого отношения. Ну, как часто? Вообще редко имеет отношения.
С другой стороны, я согласен. Маньяки очень часто, маньяков привлекает кто-то необычный, кто-то новый, необычно выглядящий. Да, может быть. Но тут уже можно поговорить с этими самыми, с толковыми астрологами, которые скажут больше о взаимосвязи, там, я не знаю, Урана с тем самым, со Стрельцом, с каким-нибудь, или с рыбами, скорее всего, потому как рыбы все-таки это такое истинные внутренние эмоции, часто гадкие. Ну, я могу про это говорить, потому что я сам рыба, поэтому меня тут в рыбном шовинизме никто не обвинит, я так думаю. Говорю, карта звезда выпадает, часто преступник, маньяк желает стать известным. Также маньяк — это холод, остывшая кровь, еще что-то такое. Ну, может быть, не знаю. Я стараюсь не работать с такой тематикой, мне очень не нравится такая тематика. А то, что звезда — это известность, ну да, потому как 11-й дом — это дом очень общественный. Звезда, Луна — это аспект общества, общественное внимание. Очень часто это средства массовой информации, информация, известность. Информация, известная многим. Вот. Маньяки, да, они как бы любят славу. Но маньяк очень часто еще идет по карте. Вы не поверите... Да что такое сегодня? Вы не поверите, по карте... Так, а как так сделать, чтобы у меня все работало? Вот. По карте сила очень часто идет маньяк. Да, это умение сдержать свое внутреннее желание, даже если оно неправильное. Ну, суть маньяка в том, что я делаю то, что я хочу, то, что мне хочется. Ну, и дикое внутреннее желание, да, вот нужно сдерживать, а у них часто с этим проблемы. Да, они в основном хотят быть замеченными. Ну, тот, кто делает то, что ему нравится, да, он настолько явно проявляет свои желания. Если он понимает, что я буду делать то, что я хочу, то как бы общественность ему становится не указ. А так как они это делают тайком, то они хотят чувствовать, ну, как это сказать, силу над общественностью, что вы мне не указ, я все равно буду делать то, что я хочу. Поэтому они рады огласке, потому что таким образом они как бы демонстрируют этой общественности то, что они на самом деле делают то, что они хотят. Понимаете? Да, их потом в тюрьму посадят, но ну и что? Зато я успел сделать то, что я хотел, и что вы мне не помешали, значит, я сильнее вас. А то, что я потом в тюрьме буду всю жизнь проводить, либо там на электрический стул сяду, это уже как бы... Это нюансы, это мелочи. Зато стал известен, да, вот все увидели, как я на вас плевал со своей маньячной колокольни. Как я нарушал ваши общественные нормы. Они там гроша ломаного не стоят. Я все равно, что хочу, то и делаю. Что хочу, то и ворочу. Вот это и есть истинное желание маньяка. И вообще, в принципе, маньяками становятся чаще всего люди, которых в детстве угнетали неким образом, да, там родители были там слишком жесткие, да, вот. Не у всех, конечно, это бывает. У некоторых это проявляется очень часто в творчестве. Вот, как позитивное значение карты сила. Да? Маньяки хотят доказать всем свою силу. Разумный, нормальный человек показывает всем свою творческую силу, а маньяк тупо показывает просто свою силу. Если помните, был такой этот самый фильм, ой, не фильм, произведение, которое называлось «Доктор Джекил и мистер Хайд». Это произведение послужило прообразом Халка. Халк, вот он, Халк крушить, да, Халк убивать. Ну, он, конечно, такой очень смягченный вариант, потому как это все-таки Марвел, да. В Марвеле все должно быть как бы так прилично. Поэтому он такой, типа, как бы добрый, злой. Но на самом деле это, да, разделение на проявление своей агрессии, своего желания делать все, что тебе хочется, тот самый зеленый лев, да, если вы помните из алхимической символики. И, собственно, вот тот самый разумный ученый в очках, ученый копченый, да, вот это все дело.
Вот, он сдерживает, да. Доктор Джекил. Мистер Хайд, опять же, в английском варианте Хайд это прятаться, прятать, спрятанный, да, внутренний, да, вот тот самый внутренний лев, который вырывается, и вот эта самая злость, которую приличный человек в себе должен сдерживать. Маньяк, он должен себя сдерживать, вот эта злость из него вырывается, когда он, собственно, чувствует, что все, больше никто его не сдерживает, может выпустить себя наружу. О, такие дела. Мария Калина пишет: маньячу каждый вечер, нападая на холодильник. Это, кстати, есть в этом, опять же, доля истины, потому как это сила, да, умение сдержать свое животное желание, там, скушать тортик или еще что-нибудь такое вкусное, интересное. Панорман, карта суд. Как интерпретировать в обществе, во взаимоотношениях? Да по-разному. Но чаще всего это, конечно, момент выхода наружу. Момент проявления своей истинности. Да? То есть, когда сдерживающие нормы падают, и ты выходишь и говоришь: а я вот он я какой, смотрите, да? Это очень часто, ну, искренность. Нарушение границ, выход наружу, think outside the box, да, разрыв шаблона очень часто. Вот это и есть правосудие, да. Просто тут идет символика смерти еще. То есть, когда человек после смерти судит себя, да, он уже не привязан к своему физическому телу, к своим эмоциям, поэтому может судить себя хладнокровно, как рыба, да. То есть он свободен от тех эмоций, которые ему там по рыбам навязывает водолей, чуть не сказал этот, Нептун. Вот. Ну, вот такие дела, такие пироги. Так, хорошо. Ну что, очень приятно пообщались, очень приятно поговорили. Вот. Думаю, на сегодня можно закругляться потихонечку. Ам, Аглая спрашивает: так нарушение границ или искренность? Так это одно и то же. Понимаете? Когда вы искренны, вы нарушаете границы, в которых вы находитесь, будучи неискренны. А когда вы раскрываетесь полностью, да, душа нараспашку, да, вот тогда вы перестаете сдерживать проявление своих эмоций. Вы нарушаете те границы приличий, да. Нельзя показывать свои эмоции, иначе что о тебе люди подумают? А тут вы выражаете, да, свои эмоции, как вам хочется, искренне, честно, нарушая все свои границы в том, что нельзя громко смеяться на людях, да, а тут вы искренне громко смеетесь. Это как бы такое нарушение моральных норм. Как в позитиве, так и в негативе. Тут все зависит от того, что у вас внутри. Если у вас внутри что-то хорошее, вы будете громко смеяться. А если у вас внутри злоба, то вы будете материться на весь белый свет. Вот и все. И то является абсолютно искренним проявлением своих эмоций наружу. Когда эти границы падают, да, как это, оковы рухнут, и свобода нас встретит радостного ухода. Вот такие дела. Свои границы, не чьи-то. Ну, почему? Нет. Понимаете, нет своих границ. Когда человек наедине с собой, у него нет никаких границ. Человек — это весь мир. В каждом человеке есть мир. И он в этом мире присутствует. Но когда начинается рядом с другим человеком другой человек, вот тогда нужно выстраивать границы, чтобы не залезть на чужую территорию. Вот как бы так закольцуем мы с вами сюжет сегодняшнего эфира, да. Желаю всем установления правильных границ, да, так, чтобы это было справедливо, ну и либо хотя бы, чтобы эти договоренности соблюдались, чтобы кровопролитие закончилось и в конце концов наступил как это, мирный мир. Вот. Добренько, рад был вас сегодня всех видеть. Увидимся с вами на следующей неделе. Запишем с вами еще там 7 значений Таро. Еще у нас с вами зависли 2 колоды темный гримуар и 78 дверей. Нужно провести эфиры, записать. Есть у меня еще пара интересных идей. Вот. Так что
Увидимся с вами на следующей неделе. Всем приятных выходных. Вот, и до новых волнующих встреч. До свидания всем. Всем пока.